Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня готовлю вкусный, простой, легкий салатик с виноградом и соевым сыром тофу. В оригинале он готовится с сыром фета, но поскольку сейчас пост, я решила его заменить на соевый сыр. Для салата подойдет виноград без косточек, я его промыла, режу вдоль напополам. Сыр порежу небольшими кубиками. В миску выдавлю небольшой зубчик чеснока. Добавлю оливковое масло. При желании можно поперчить, перемешать все. Добавлю сюда кубики соевого сыра, перемешаю вместе, чтобы обогатить их ароматом оливкового масла и чеснока. В салатник я положила подготовленный виноград, добавляю сыр в масле со специями. И теперь добавляю семена тыквы, подсолнечника, рубленые грецкие орехи. Их количество берите по вкусу. Если готовите салат с сыром фета, он сам по себе соленый, салатик подсаливать не нужно. У меня сыр тофу, он немного пресный, поэтому я слегка салатик подсолю. Все ингредиенты перемешиваю вместе. Если виноград сладкий, чтобы добавить кислинки салатику, можно его сбрызнуть соком лимона. Вкусный и легкий салатик, сочный и полезный. Попробуйте, приготовите вы. И мне остается вам пожелать приятного аппетита, хорошего здоровья. Всего вам самого доброго. До новых встреч на видео.